3 марта, друзья, зеркальная дата, которая поможет вам привлечь удачу в деньгах. Обязательно сделайте эту практику, и она вам обязательно поможет в жизни. Итак, друзья, 3 марта у нас с вами достаточно волшебный и очень позитивный день. В этот день вам гораздо будет проще понять, чего вы хотите от жизни, как вы сможете этого добиться, потому что многим людям придет озарение того, что они могут сделать для того, чтобы осуществить те или иные планы или мечты. Вы знаете, в какой-то момент многим людям могут открыться новые двери и даже улыбнется удача. Но здесь очень важно, чтобы вы поверили в себя, вы поверили в свои силы, и что действительно вы можете реализовать это в жизни. Поэтому 3 марта для многих людей станет, знаете, таким вот важным днем в плане переосмысления жизни, в плане понимания того, что же нужно делать, как правильно дальше двигаться. И, друзья, вы знаете, волшебный день, 3 марта, да, 03.03, и он пройдет под эгидой позитивной энергетики. Цифра 3 представляет собой нечто важное. В нумерологии это очень важная цифра. Это сакральное число, которое сочетает в себе много различных плюсов. Разумеется, будет также и повод для осторожности, но позитивных позитивных признаков, вы знаете, у цифры 3 значительно больше. И 3 марта мы рекомендуем всем не только, наверное, попробовать, но и сделать то, чтобы изменить свою судьбу и очистить свою карму. Это очень важно. Давайте для начала, перед тем, как мы поговорим о практике, мы затронем определенные сферы в жизни, на которые вам 3 марта стоит обратить внимание. Во-первых, это финансовая, деловая сфера, это отношения, это настроение и здоровье. Давайте начнем с финансовой деловой сферы, потому что очень многих людей это очень сильно беспокоит. Вы знаете, в этот день, 3 марта, в денежных вопросах себя нужно вести осторожнее и ни в коем случае в этот день не рискуйте. Ни в коем случае не лезьте на рожон и делайте в этот день только то, что вы умеете лучше всего. Не ставьте себе за цель захватить весь мир, ни к чему хорошему это не приведет. Вы знаете, по энергетике это будет очень спокойный день, в который хорошо выполняется любая размеренная работа. А чтобы изменить жизнь к лучшему, в работе необходимо стремиться к обратному. Нужно просто плыть по течению. Не стоит пытаться что-то изменить, вот именно такое кардинальное. Необходимо сосредоточиться на стандартном рабочем процессе. Вы можете присматриваться к возможностям, но пока не делайте ход конем. Переждите 3 марта. Что же касается покупок, что же касается денежных расходов в целом, то тут лучше пока повременить. Потому что 3 подходит для прогнозов, для планирования, для самоанализа. Но вы должны понимать, не для каких-то либо кардинальных решительных действий. Этот день многим из нас покажется в какой-то степени, вы знаете, странным, возможно, даже вялым. Но это вполне нормально, учитывая размеренную, такую спокойную энергию 3. Из домашних дел важной будет именно уборка дома или квартиры. И постарайтесь в этот день, 3 марта, при любых обстоятельствах окружить себя только позитивной энергией. Именно эта энергия поможет вам в жизни. В родных стенах энергетические потоки могут быть максимально созидательными. А вот хорошая домашняя атмосфера, друзья, это залог успеха не для кого-то одного, а для всех, кто ищет способ изменить свою жизнь к лучшему. Поэтому постарайтесь в этот день уделить внимание себе, денежной энергии, проведите определенные практики, слова говорите, но никаких кардинальных действий, пожалуйста, не принимайте. Что же касательно отношений, то, к сожалению, многие люди почему-то на данный момент испытывают определенные страхи и комплексы, поэтому постарайтесь о них забыть в этот день, потому что любовь придет к смелым людям, которые не боятся своих каких-то недостатков и минусов. Изменить жизнь к лучшему в этот день поможет и правильное ваше окружение. Поэтому больше позитивной энергии, и тогда вы сможете реализовать многое в своей жизни. Не рассматривайте свою жизнь как то, что все закончилось, все, конец. Вы должны понять, что каждый из нас строит свою вселенную, каждый из нас строит свой мир.
И как вы, если вы обратили внимание, вне зависимости от того, что сейчас происходит, вы продолжаете жить, вы продолжаете улыбаться, созваниваться, общаться с кем-то, так и продолжаете день делать. Конечно же, постарайтесь так, чтобы в этот день родные люди, ваша вторая половинка, детки, друзья были рядом с вами. Потому что, возможно, в какую-то трудную минуту их совет или помощь окажутся очень кстати. Одиноким людям повезет в процессе даже поиска второй половинки, а новые знакомства помогут сменить обстановку, повысить эмоциональный тонус. Кардинально изменить жизнь за один день, конечно, не получится, это ввиду разных ситуаций, но вы можете 3 марта начать это делать. Попробуйте, сделайте первый шаг. Ведь начинать всегда сложнее всего. Это, к сожалению, так, потому что наш мозг, он все-таки немножко по-другому работает. И когда он видит новые какие-то преграды, он считает, что все это плохо, нельзя. А вы попробуйте поговорить со своим телом, своими глазами, руками, сказать, что все хорошо, у нас все с тобой получится. Мы наберемся опыта, знаний, и мы все сделаем. Если вам не хватает каких-то определенных знаний, возможно, у вас есть друзья, знакомые, с которыми вы можете посоветоваться. Именно 3 марта сделайте это звоночки. Если вы знаете, что вам интернет в помощь, а он сейчас открыт для всего мира, поэтому используйте его как информацию. Что же касательно настроения и здоровья, то в этот день полезно заниматься духовными поисками и практиками. Полезно, чтобы вы почитали молитвы. Если есть возможность сходить в церковь, сходите в церковь. Занимайтесь медитациями. Конечно же, вас могут взволновать различные вопросы и задачи, которые вроде бы уже решены. Тройка в какой-то степени она поднимает боевой дух, поможет разобраться с злободневными проблемами на раз-два. Позитивно на настроении скажется и отдых, и релаксация. Поэтому именно 3 марта занимайтесь своими только любимыми делами. Если на работе есть работа, которая может подождать, и в этот момент, возможно, вы хотите что-то переписать на работе, а не заниматься какой-то своей рутинной работой, сделайте это обязательно. Также в этот день будет хорошо, если вы будете заниматься, выйдете на прогулку, подышите свежим воздухом, а вот легкие физические упражнения, это достаточно будет хорошо. Постарайтесь 3 марта пребывать в постоянном движении, вне зависимости, что и как. Вечером полезно провести время с родными, заняться увлечениями и хобби. Полезным также будет провести практику на привлечение позитивных перемен. Эта практика достаточно простая, но, вы знаете, она достаточно эффективная. Поэтому 3 марта уже вечернее время, но помните, мы с вами в обязательном порядке должны находиться только в хорошем расположении духа. Возьмите листок бумаги и напишите ваших заветных, но в то же время, вот как вы считаете, и осуществимых ваших желаний. Далее скажите следующие важные слова. Скажите следующие слова. Высшие силы, гармонию и мудрость подари, удачу, радость подавай, стремиться к счастью помогай. Истинно да будет так. И вот этот листок с вашими 3 желаниями положите под подушку. И вы знаете, в эту ночь вам обязательно приснится вещий сон, и последующие события обязательно подтолкнут вас к исполнению задуманного. Конечно же, такая практика поможет воплотить в жизнь все ваши желания и добиться своего в любой сфере. Кроме того, обращаем ваше внимание на следующее утро листочек с словами благодарности, что вы благодарите высшие силы, ангела-хранителя, Вселенную, поблагодарите, а листок сожгите, а пепел развейте по ветру. Что ни в коем случае нельзя делать в этот день, в зеркальную дату 3 марта. Во-первых, не стоит лениться. Конечно, возможно, сейчас в тех обстоятельствах, в которых мы проживаем, у многих появилась лень, апатия, злость. Забывайте о ней, пожалуйста. Мы с вами живем в созидательном мире, и то, что сейчас там происходит, это происходит там. Вы должны понять, что вы сами отвечаете за свою жизнь, и никто другой за вашу жизнь, к сожалению, не отвечает. Только ваше право выбирать, в каком вы мире уже сейчас живете, в созидательном, в мире любви, гармонии, радости или в мире ненависти и злости. Все-таки лучше выбрать первый вариант, потому что с этим вариантом мы с вами перейдем к новым интересным вещам. Не стоит конфликтовать, не стоит ссориться, не рискуйте ни в каких денежных вопросах, не нужно это сейчас делать. Не старайтесь 3 марта тратить большие суммы денег.
И, пожалуйста, не тратьте время на сплетни и негативные эмоции. Дело в том, что когда вы сплетничаете, когда вы несете негатив в этот мир, вы помогаете эгрегору злости, ненависти разрастаться, увеличиваться. И он начинает также вас брать в свою воронку. Поэтому, чтобы этого не было, пожалуйста, обязательно используйте вот позитив, негатив весь убирайте. Возьмите, не знаете, что делать, возьмите, прочитайте какую-то интересную книгу, включите фильм какой-то интересный, включите сериалы, которые, возможно, вы давно хотели посмотреть. Сейчас очень много интересных сериалов, которые показывают уже наш мир с другой стороны, то, что будет происходить. Конечно, это не стопроцентная действительность того, что дальше будет происходить, но, вы знаете, всегда интересно посмотреть на фантастов и увидеть, что же они видят в этом далее мире. Друзья, мы всем желаем прекрасного, чудесного, замечательного дня. С вами, как всегда, канал Эзотерика для тебя. Подписывайтесь, ставьте лайки. Мы с вами услышимся уже в следующем видео.